Ветер желтый листву шевелит и уносит ее вдаль, кружа. Свет в твоем окне еще не горит. Это значит, ты еще не пришла. Здравствуй. А я стою и жду, когда зажжется этот свет. Ты в жизнь мою вошла. Монро! Привет, привет, привет. Всем привет. Ну как дела, Валентинка? Всем привет. О, дошел. Привет, привет. Да, так вам повезло, значит, с коронавирусом, не дай бог. Конечно. Мне не грустно, нет. Я пью чай. Добавлю туда немножко сахара. И все, чай готов. Радость первая вещь. А чем занимаетесь? Скажите. Строгий карантин? Блин. В Москве, ну, как сказать, я сегодня из дома не выходил точно. И не знаю, выйду я вообще или нет. У меня, в принципе, все дома есть. А я стою и жду, когда зажжется этот свет. Спасибо, Монро! Монро, ты где вообще? Тебя 100 лет не видел. Привет, привет. Ремонт? О, умничка, умничка. Джулиана вообще молодец. Молодец, Джулиан. Если могу чем-то помочь, обращайся. Да. Мигель, лайв. Привет, привет. Ангелочек, приветик. Холодильник, честно говоря, холодильник забитый, потому что друзья у меня в гости были недавно. Так что пришлось закупиться и, ну, вот почему холодильник забитый. А так бы, не знаю, наверное, ничего не купил бы. Заранее, то есть. А я стою и жду, когда ты в жизнь мою вошла. Итак, чем занимаетесь? Я планирую заниматься очень много спортом. Читать за эту неделю, читать много тоже и, конечно, молиться, да. Да, вот чем я буду заниматься все это время. Для спорта у меня есть турник, я много буду бегать по ступенькам. Короче, я к Закиру не хожу давно. Для спорта я буду, как называется, пользоваться турник, по ступенькам бегать, пресс качать и, отжиматься. В общем, что еще? В общем, скучно точно мне не будет. А читать, у меня есть что читать там. Кстати, мне Кириллюк подарил одну ее книгу. Я ее наконец-то буду читать. Молиться, естественно, для этого есть Библию. И, в общем, я начинаю свой день всегда с этим. И заканчиваю его с этим. Так что точно скучно не будет. Мигель, надо будет увидеться как-нибудь. Мурат, саламу алейкум. Какие девочек? Я что, сутенер, что ли, блин? Зайди в Инстаграм.
столько девушек там свободные, и ты мне говоришь, что, блин, ну что, заходи в Инстаграм, и там каждая вторая, ё-моё, свободная, так что заходи, бери, не хочу. Лянка, приветик, как там в Павлодаре? Мария Магдалена, о-о-о. Je l'aime à mourir. Et taper sa mémoire là dessus. Murad, ja тяни примо, потому что если я приму, у меня музыка прекратится сразу. Да, везде под запретом. Ну, Москва вроде, ну, не так сильно, но вроде, да, нормально в Москве. Ну, а что не лайфхак? В Питер? Блин, я вообще думаю, я бы куда-нибудь поехал, если честно. Я куда-нибудь в деревню, куда-нибудь поехал, если, но... И я могу только поехать, не знаю, в Ростов-на-Дону. Жаль, что я не в Ростов сейчас. Я бы куда-нибудь... О, Губа, привет! Виталик, ты всегда в своем репертуаре. Лика, о, приветик, как дела? На самом деле в Москве сейчас делать нечего, на самом деле, честно говоря. Я дома все эти не буду провожать, и я проводить, я не знаю, если честно, чем заняться. Ну, хорошо, что я... Ну, и точно мне скучно не будет. Да, я бы в Дагестан тоже, честно. А, кстати, как там в Дагестане? Нету там коронавирус? Не говорят об этом? Губа, красотка! Женька, как дела? Людмила, привет! Парует! Ты в своем репертуаре, Пари? Это ты, я не такой. Наташа Пула. Куда ты пошел? Мигель. Хорошо, брат, давай, береги себя. И дома сиди. Много там, Мурат? Конечно, Паша, приезжай. Ты мне, блин, в 7 вечера говорит, приезжай, блин. Пока я приду, уже ночью будет там, ё-моё. Наташ, я тебя узнаю из миллиона. А, да, надо это. Надо, чтобы закрывались все. Мне час ехать к тебе. Час ехать, это получается, я приеду к тебе 7:30. Понимаешь? Салам алейкум, Амир. О, Газик, брат. Салам алейкум. Бусинка. Бусинка. 70. Ва алейкум салам. Паруй. Виталик тебе скинул видео вчера, то, что я тебе отправил. Я надеюсь, что я наконец-то наберу эти 95 килограмм, как я мечтаю всегда. Я сейчас вешу 93-94. Паруи! Ва алейкум салам, Измайлов.
Valentina Vitalievna. Да, я хорошо, я всегда супер. У тебя как дела? Не, меня не могут, ты чё? Меня не могут угрожать, ты чё? Ирочка, приветик. Обстановка в городе? Ну, как тебе сказать? Я не знаю. Как обстановка в городе? Пойдем посмотреть. Как обстановка в городе? Я не знаю. Как обстановка в городе? Кто-то катается на мотике. Да, что еще? Яндекс такси? Что? Еще. Куда пойдем? Пусто? Да, пусто на самом деле. Аков, инчизанге. I love the way. Это доставка еды? Слава Богу, я хоть доширак умею варить. Поэтому я от голода точно не умру. Настя, салам алейкум. Конечно, армянский знаю. Цыганова, ты не попутала? Что пропала вообще? Реально. Я тебя найду, блин. И все, хана тебе Цыганова, блин. О, Эрна. Реально, нереально. Эрна, реально, ты попутала. Ты была в Москве ни разу вообще со мной не видела. Ну, бессовестная. И что? Что ты на карантине? Да, Эрна, что, жизнь прекрасная. Каждый новый день праздник для меня. Праздник. Великий праздник. С великим праздником сегодня. Как коронавирус? Я не знаю, как. Со мной все хорошо. Итак. Там давай, конечно, увидеться. Да, ну блин, ты мне звонила во сколько? В 7 утра, ё-моё. Конечно, Эрна, я уже был дома. Олечка, привет. Агадо. So, я сижу. Пам-пам-пам.
Leana. Ol, как там Богдан? Не, Инна вообще не общается, она пропала. Как-то мне писала здесь с какую-то страницу, ну и пропала. Я даже ей скинул свой номер. Она, ну, в общем, не написала, хотя просила. Ну, в общем, я надеюсь, у нее все хорошо и у меня тоже. Богдан, конечно, еще тот. Я вообще в шоке. Откуда он взялся такой? Ну, хотя, блин, тебя 100%. Алло. Не, я не на связи с ней тоже. Андрюха, привет, брат. Алло. Метиска, приветик. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Метиска, ты в Москве? У меня все хорошо, у меня всегда все хорошо. Всегда, на самом деле. И спасибо Всевышнего за это. Агало. Агало. Севда. Привет. Что-то мне эти америкосов заколебали. Керим, вообще, ты видишь, что ты сделал? Видео теперь везде. Керим, вообще. Я от тебя такого не ожидал, но ладно. Ты мне больше не брат, Керим. Степан. Хорошо. После эфира я позвоню. Здравствуйте, Аскер. Правильно, сиди дома. Не, Дофман поработал вчера последний, но крайний день. Наверное, после 5 начнем работать. И было очень весело вчера. Очень весело, очень хорошо. Is my life. Было очень круто вчера в Дорфман, на самом деле. У меня лимон закончился, ё-моё. Надо мне сходить. Давай, Метиска. Давай, надо будет увидеться. С тобой 100 лет не виделись вообще. Да, конечно, в Москве можно увидеться, конечно. Я в Москве. Сын мой в Липецкой области. Все нормально у него там. Слава Богу. Ты не знаешь, что у меня сын? Я тоже не знаю, что у меня сын, но я очень поблагодарил Всевышнего за него. Вы знаете, все, что делается, все к лучшему. It's my life. Марик, Марат, брат, привет.
Олеся, привет. Жанна. Гевор, ты? Гевор! Перес! Вонсес! Мари, ты где? Ты дома или где? Я бы поехал в деревню какую-нибудь, честно. Рубил бы дрова и что-нибудь еще делал бы. Да, на карантин, брат. Сколько? Ну, до 5 точно. Рима, привет. Cause this my life. Жанна, жизнь прекрасна. Как не веселиться, честно. Юлечка, привет. Юл, как там мама? Ой, Жан, я сейчас почернею. Зачем ты мне такие вещи говоришь? Я смущаюсь же. Татьяна, здравствуйте. Куда планируешь выйти, брат? Скажи. Сколько лет я жую вместо хлеба. Давай, держись, дорогая. Так мы с тобой спешимся. Сколько жизней Короче, я на связи, стой. вороненым стволом. Ой, сильная песня такая. Черные фары у соседних ворот. Людики, наручники, порванный рот. Сколько раз покатившись моя голова с переполненной плахи летела сюда, где родина. И еду я на родину. Пусть кричат уродина. Блин, короче, потом спишемся с тобой, Юль. О, Жанна. Я бы тоже сам с тобой посидел бы на карантине. Эй, начальник! Алена? Кому сейчас? О, как моя бывшая жена. Кому сейчас? А моя бывшая жена была фамилия Утанидзе, да. Да я не зайду туда, Виталик. Валентина, я не зайду туда. Паша сказал, что ты не Виталик, ты Валентина. Анна. Приветик. Черные фары у соседних ворот. Людики, наручники, порванный рот. Сколько раз покатившись моя голова с переполненной плахи летела сюда, Где родина? еду я на родину. Паш, приветик. Что нам бы с тобой, Липина Настя? Роза, привет. Спящая красавица. Сволочи. Блин, а так определитесь, кто из вас Валентина. О, Роза, привет, привет. Я отлично. Как у тебя дела? Пам-пам-пам-пам-пам. Да,
Кстати, моя лучшая подруга до сих пор меня называет Пупсик. Почему? Потому что, хотя это самое нелюбимое имя. Я, когда только понаехал в Москву, я участвовал в одном шоу. Ну, такое, не знаю, если можно это назвать реалити-шоу. Называется «10 поводов влюбиться». На ЮТВ. Да, тогда это была ЮТВ. И там задали вопрос, какое самое нелюбимое имя, которое я бы хотел, чтобы девушка меня называла, моя девушка. Я сказал, что я не хотел бы, чтобы меня девушка назвала Пупсик. И до сих пор моя лучшая подруга Оля, она постоянно меня Пупсик, потому что она знает, что меня... Ну, я сейчас уже как-то спокойно к этому отношусь, но на самом деле Пупсик. Пупсик. Не знаю. Спасибо, Надежда. Роза, ты видела? Теперь меня все начинают называть Пупсик. Пупсиком. Сулим. Салам. Ну, зайчик еще, зайчик куда-то не шло. Хотя мне на самом деле пофиг. Это раньше я обращал на это внимание. Нормально. Пупсиком меня назвали все. Но вот же мои наушники. Я их просто ношу, когда еду в метро или на тренировке. Аня, кстати, как дела? Ты где, Аня? Ты в Москве? Да. Я шоколадный заяц. Ласковый мерзавец. I think I'm lost again. Don't leave. Thank you for your patience, the time that you gave me. Think I never knew you would try to save me. Да, Дофман пока закрыли на неделю. Аня, надо увидеться, Ань. Да, Настя, хороший трек, очень. Пупсик сладкий на все 100. Или зайчик. А как ты отмечаешь? А что не приглашаешь? Ан, реально, что за фигня? Вообще, это не по-человечески. Ни в какие ворота не входит. Не входит. Не, я не раздеваюсь. Я очень скромный молодой человек. Скромный. Какую футболку? Тебе дарить свою футболку? I'm begging you, my friend. Thank you for you. Какой на следующей неделе я буду тренироваться каждый день. Куда гулять? Говорят карантин, а ты говоришь, что гулять. Ты что за... Карантин. Сейчас, подождите. Я буду много читать. Что покушать здесь дома? Ну, брат, что там?
доширак, есть точно доширак. Ну там есть много каша, ну такие. Я буду читать много. Роза, ты плохая девушка, я на тебя обиделся, ты знаешь. Я буду читать. Опа! Вот что я буду читать. Моя прелесть. Не, брат, есть покушать. Вот моя прелесть. В общем, есть все, брат. Есть вроде. И если что, в магазин прямо меня возле дома. В моем доме магазин. Огромный магазин. Если что, я выйду. Куплю что-нибудь. Вот у меня закончилось какой-то лимон. Да, и еще. Ну еще и коллег. Спортсмен это что значит? Да, Регина. Моя мама зовут Регина, вы знаете, знаешь об этом. Моя мама Регина. Да, ты плохая. Джана Армяни! Воровская, вся жизнь отдана тюрьме решетки. Да, так и перейдем. И пишу тебе, моя родная, ай, мама, Джан, вот какая доля воровская. И теперь пишу тебе, родная, ай, мама, Джан, вот какая доля воровская. Да, это очень красивое имя, на самом деле. Паруи! Это нашу армянскую песню. Это нашу. А я сам наш. Звук что-то какой-то. Окрестили меня вором. Почему я не вернусь больше на дом 2? Ну, у меня другие приоритеты уже по жизни. Приоритеты другие изменились. Поэтому на дом 2 не вернусь уже. О, Ирочка, приветик. Как вы там? У вас тоже есть коронавирус? Или нет? Вам повезло. Елена, здравствуйте. Да. Короче, Роза, с тобой поговорим. Я твой нюх катал, я твой родственник. Ир говорит, да, у меня все хорошо. Я дома буду эти дни, никуда не выйду. Спортом буду заниматься в своем доме, по ступенькам и так далее.
Блин, доля воровская. Что-то мне уже надоело эта доля воровская. О, правильно, что на карантине вы. О, Билан. Это вот эта песня моей молодости. Паруир. Я из какого города? Я в Москве. Я москвич. Коренной москвич. Tous ceux qui s'aiment et qui savent ce qu'ils font de bien. Oh, le jour se lève encore ici-bas, mais la vie n'a plus le même éclat. Da, Nazakili, Souki. Baby, il ne brille plus pour moi. La nuit est limpide, mais je dois faire le vide. Le temps s'est arrêté ici depuis que tu n'es plus là. Elle te rend din quand elle a son poum poum shot. Et ton problème c'est simplement qu'elle s'amoque, qu'elle te rend dingue. Boy, quand elle whine dans son shot. Et y a pas que chez toi qu'elle a causé, bien sûr qu'elle est trop belle. Subtile et trop maline pour toi, chop. Dis-toi qu'une fille comme elle ne se dompte pas, laisse courir, y'a boy, quand c'est la définie comme ça. Un enfant compte de plus sur son agenda. Quant à toi, oublie-la, elle a déjà une nouvelle. Wow. L'option relève et t'as perdu tous tes droits. Tu cries Zimzima, elle ne reviendra pas avec tes Elle ne veut plus de toi, elle te rend dingue. Boy, quand elle a son poum poum shot. Et ton problème c'est simplement qu'elle s'amoque, qu'elle te rend dingue. Quand elle whine dans son shot. Et y a pas que chez toi qu'elle a causé, bien sûr. Le temps ne pourra jamais l'effacer. À quoi bon résister? Car dans mon âme, son image est gravée. L'amour c'est pas juste belle, Gonda, Adam, Patti, Roida. Ou quelque soit plus bon pour la défendre. Franchement, c'est pas de temps pour fort, pas de temps pour vraiment ça ou là. Ou peut-être l'esprit pour contre. Ita. Oh, vous êtes après la chaîne. Adresse studio ici, je l'ai chez Parnal et puis champagne. Anna Karini n'a pris glacière na champagne. Ribia mal chiquitie oshke. Anna Karini n'a pris glacière na champagne. C'est pour encore ici-bas. Les soirées n'ont plus le même éclat. Ici la lune brille, baby. Elle ne brille plus pour moi. Elle ne brille plus pour moi. Les étoiles se font claires et limpides. Mais dans ma tête, je dois faire le vide. Le temps s'est arrêté ici depuis que tu n'es plus là. Ocho! Elle te rend. Et t'as fait ça, mais moi là, d'assez. Ouais, quand elle a son poum poum shot. Et ton problème, c'est simplement qu'elle s'amoque, qu'elle te rend. Quand elle whine dans son shot. Et il n'y a pas que chez toi qu'elle a causé, bien sûr qu'elle te rend dingue. Da. Особенно Доля Воровская, да? Доля Воровская. Вот такая Доля Воровская. Итак, кто у нас зашел сюда? Итак, тот самый караоке Дорфман. Почему-то французские песни только. Vous помните cette pесня? Donne-moi ton cœur, bébé, ton corps, bébé. Donne-moi ton bon Dieu, son ton rap, bébé, ta soul, bébé.
Chante avec moi, je veux une femme like you. M'emmener au bout du monde, une femme like you. Yeah. Donne-moi ton cœur, bébé, ton corps, bébé. Donne-moi ton bon vieux fun, ton rap, bébé, ta soul, bébé. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Boleh, ya show duma. Pasha, pa oui, mieux vanid. Quand tu chantes, j'oublie. J'ai plus le moindre souci, j'ai le mal qui fuit.